представься! Сэм! Ирина! Ирина! Окей, по результатам жеребьевки первым начинает Вася Мотор. Поехали! Итак. О -о -о -о! Сюда в зал приходит много ноунеймов в надежде нас сломать. Говорят, что три четвертых забыва... зала забывают слова и забывают слова. Сюда приходят нас страхать, чтобы слышать наши стоны. Говорят, что тут рифмуют на глаголы и рифмуют на глаголы. На похуй. Я вот работал вожатым опять. И я понял, что по жизни я не буду победителем. Когда на второй день смены девятилетние малые нарыли баттл со спасителем. <связывая> Потом эти же малые посмотрели баттл с Незнайкой, и я понял, что в лагере будет жесткий скандал. Они звонили родителям и говорили, у нашего вожатого 36 сантиметров, и он измеряет градусникам. <связывая> <связывая> Это все прикольно. Да вот только чувство юмора у этих родителей немного сжато. Если вы хотите пруфа, заходите в YouTube под видео и читайте. Вася это мой базатый. Итак, я снова наступаю на те же грабли, регаясь на Экспресс. Лишь только потому, что тут все очень классно. Это Вася Модер со мной Angry Sam, точнее он уже просто Сэм, а значит я буду просто Вася. Итак, Вася звучит авторитетно что вы никогда не видели на районе авторитета Василия. Но когда ко мне подходят гопники и говорят, слышь, Вась, иди сюда, даже они обращаются по имени. Вась, <решивая> <решивая> быть компактно. Во время знакомства с бабой я всегда забью самый решающий пену. Когда я скажу, детка, вот дай моим трех попыток, отшивая меня, она угадывает первой. Итак, я полночи кавал томат. Сегодня с утра моя душа отпускала весь этот грех. Когда во время самой громкой бомбежки я включил шазам, он обнаружил твой бэтл рэп. <связывая> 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 а, ты читаешь всегда одинаково. Будь это батл зимний или батл осенний, ты можешь послать мой текст в жопу, он туда войдет и расширит твое мировоззрение. <связывая> Итак. <связывая> Достаем телефон. Слушай, братан, твой ник это как название пачек Гандона. Если ты думаешь, что я забыл текст, нет. Я просто ищу покемонов. <сел> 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 Итак, э я проебал три батла. Победил семь. Ты, Сэм, проебал всем. Но нет. Вроде была какая-то победа, правда, я ее не помню. И реально это правда. Э когда ты проебал ноунеймом, я проебывал тому, кто недавно проебал Галату это те, кто знают. Итак, у меня голос звонкий, и он никогда не приведет к бедствию. Да, я не трахну твою телку и твою маму я оставлю девственной. Ты же считаешь, как будто бы проповедь в церкви, прогнувшись под отцом. Но я, как террорист, охвативший автобус, на каждую твою невнятную молитву посылаю напалм в лицо. Разница между нами в том, что я перед бетом не захожу в Google. В смысле, как бы сделать так, чтобы мой текст с афоризмами был полон. Я не захожу после незнакомого слова в Википедию. Я просто умею сделать вид, что я его понял нету фраз типа джуралекс, Седлекс, контра, Пемс, Я шучу про длину членов, а для публики это гораздо веселее. Да, я херовый рэпер, мои ритмы квадраты, глаголы, а это здесь совсем не тащит. Но у меня есть подача, а заряженный зал это намного важнее необоснованных панчей. И ты хороший парень, и я знаю, что после бета мы можем с тобой выпить по пиву. Но даже если я 0-3 проебу, меня никогда не будет бомбить, как Сирию. Мы находимся на уровне небес, поднявшись туда из самых низов. И пусть я выдал не самый яркий экспресс. Но обещаю сделать горячим сезон. раунд от Сэма, поехали! Говорят, что после пожара и член насос. Говорят что в паре со мной какой-то член-насос. А еще говорят, что я постоянно читаю про богов. Охуеть! Тебе есть чем меня подколоть? Но этот батл тебе никак не осилить, мразь! Ведь как я могу не читать про богов, если батл с тобой — это месть за Осириса? Окей... Итак... Какие батлы, друг? Ты уже раз побатлил, да так что обосрался на всю страну. Теперь ты боишься играть в карты, ведь Лойк показал всем твой трусливый порванный туз. А ведь О, у тебя был выбор. Ты мог дать поебалу этому тараторищему мудаку. Быть дисквалифицированным, зато нормально хайпануть. И Но вместо... вместо Артем взял твою ебало и вытер на камеру им в жопу. А ты еще стоял и подакивал. Да, Артем, ты номер один, я номер два, я сдаюсь. прошел дальше. Классный парень? Нет. Жалкий пидор. Здравствуй, Вася. Здравствуй, Вася. Знакомься. Это Хава. Большая семья. И твои зашквары мы не забыли. Сегодня тебе наебала вылиться вся правда. галоны грязи. Ведь я пришел не на батл, а на суд Линча. Рассказать, как Вася прошел в лагерь с условием, что будет там, блядь, драйт, сортиры. Окей. И вот ты приехал. Всех поселили по палаткам, а тебя в местный номер взял соседов. Ну, конечно же, ты конечно же, чтобы попрактиковать пение. Сначала, сначала ты вылизывал его кожаный микрофон, потом он въебал тебе по яйцам и ты запел фальцетом там были пиздец концерты. И вот, первый этап. Нашего певца ебут во все щели музыкальные критики, и он думает, что в нем перчи просыпается талант. Но эту тупую шкуру использовали и тут же пнули под зад. И похуй, что это пресловутый зашквар. Вася, жизнь не так, не сахар, а ты думаешь, мы тут все шуточки шутим, но пропитана ненавистью. Каждая строка к твоей бесхребетной натуре. Как археолог хочу докопаться до сути. Как кожиков хочу тебя растолковать за поступки. Вася, тебя публично оттрахали и не заплатили. Да ты не достоин даже звания шлюхи. Это баный Их фактор Что дальше? Голос страны. Чувак не гонит. Чувак, не гони, ты пришел с толпой. Не читай рэп, с толпой. Вася, пиздец, ты лох, такой рэпер как Олег легкий Зов, меняешь проекты как шухи парней, сказали забудь репь, и ты начал петь. Вот, блядь, вот так вот. Тебя использовали все. Это так, мило. Перед соседом ронял мыло. но типа. Копнули под зад, а я пну под в тебе нет таланта, нет X-фактора и нет голоса страны. Yeah. Wow. Wow. Вот так вот. А ты тут такой стоишь, типа не ебаться модный. Хочешь сказать, тебе дают тёлки? Кого ты хочешь наебать, гомик? Да ты гоняешь лысого чаще, чем злой капитан роты. И... Oh. Yeah. и объясни мне вот еще что. Ловелас ты ебаный. Каким же нужно быть крутым парнем, чтобы после батла твоя тёлка ушла к лаке? Блять, к И в, и в чем же дело? Быть может, твой ебальник страшный, страшный настолько, что Майкл Майерс хочет вырезать твое лицо из него сделать маску? Хотя нет, скорее проблемы в постели. Да, твоя бывшая уже давным-давно рассказала всем, что Вася Модер настолько скорострел, его болт быстрее, чем Усейн. <соцентричный голос> Сегодня я посажу твою нахуй карьеру. В голове альбом базуки Здесь только я и мой демон. И похуй, что за крутую маску на себя нацепил, ты парень. Твоя мать рядом со мной слишком скована. Ведь я держу ее на цепи в подвале. Знаю, панчлайны прородных его сердце не треснут, но в прочном панцире эмоций вижу слабое место. И я так ждал этой войны. Ведь точно знаю, куда бить. И вот тот самый долгожданный миг настал. Вася, дота два хуйня. У на, нас у свинцеров слили Я тебя вынесу в батле, я тебя вынесу в миде Ведь в тебе. Oh! Чем, yeah, yeah. Вы заприня, да? Yeah. Yeah. Ведь в тебе больше рака, чем в сине. Не рух я грешник. Окей. Ведь в тебе больше рака, чем в сине. Беги назад, домик. Твой стиль вода, морфлинг. И чтобы не ты это этот даун ебаный. Скажи, что мои треки хуйня. Но ты на них вечно сидишь, словно я баунти хантер и я посоветую тебе пидору нахуй заткнуться. Я поступаю в универ, ты поступаешь как сука. И чтобы ты не выдавал тут с агрессивной мордой, запомни, каждый мой проёб это дойки.ком, ведь много моментов спорно. Йоу, oh, wow. yeah. эпилог, эта история тебе подскажет, что пошло не так. Был выбор, все в твоих руках, но манит пальчиком на сцену, это приторный хайп. ты на цыпочках бежал ради того, чем мечтал. Легко так клюнул на наживку наш дрессированный жираф. Думал, что рыбка золотая, все желания свершила, много хотел, вот и остался у разбитого корыта. Раунд. понравился Вася Модер? Yeah. Шумим те, кому больше понравился Сэм, Энгри Сэм. Yeah.